знаешь, куда ехать, поедем, значит, сюда. Ну мы только вон они, блядь. Да он на высоту сейчас забраться. А он как раз вон наверх, наверх. Стой, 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 стой.
Нормально. Нормально. Ты знал, что давно не купался вообще. Хотел сказать, ты еще в этом году не купался, да, в речке? Гуняться, надо найти, где переехать. Да. Ну вон там, наверное, выше. Ну да, один вон, второй стоит. Сейчас тут пойду посмотрю. Вот по траве прям, братан. Да у тебя тут тоже вроде права, да. Ну, блядь, да. Так неинтересно. Ну, вот это я уже понимаю. Вот так, вот, видишь? Одиссей, блядь, слезь с мотоцикла. О. Давай так.
как спуститься на Хасаут, правильно? так и туда? поедем назад. Через Хасаут поедем? Да. Ну ништяк. Так вы что, уже приехали? что ли? Я уже в фотоаппарат не Ну, вон он, помещаю. вот он, сейчас уже на Первомайске. А где Первомайск? Да, вот здесь вот. А что, привал здесь или дальше есть? Не, поехали туда. Вон там даже снег есть. Поехали вот туда, где снег есть. Надо домой. О, вот это оно. Я вам говорил, приедете. Да вы мне не приедете, не приедете. Все так же остается, а я туда. Давай, давай, давай. Фотографируй. А можно такая? Нет, нет. Да, я заметил. Зеленый. Это не передал. Ты хорошо оторвал. Ты чё? О, слышь, зеленый и желтый, МНД. Ну-ка, ну-ка, сфоткайте кто-нибудь. Да. Слышь, да? Не, зато Вот, на вот. выключено было, когда фотографировали. Когда он был выключен? Сейчас мы тут, я ходил тут, снимал. А, и туда-сюда. все было Пропасть, да. Ничего. Мамину мама. Да. Так, А а вот где это вот сами- плато, слышь, сами столбы-то где, бля? Хрен его знает. Какие? Столбы Бермамыта. Там два столба. Вот можете не помните вот так. Вот там как-то. Наверное, есть столбы. Страшно. Ну, красиво.
монаха вот. Вот они что. Одеваться будем или еще не стоит? Рановато. Я просто здесь вот был, до сюда именно доехал на дорожнике. А, Так что все правильно, сейчас сам Хасаут едем. Вот отсюда я доехал.
офигенно. Жесть. Вот там вот типа такой ваночка еще. Ага. Мы вас потеряли. Потеряли вас. Я ж возвращался назад, думал, вы там где-то. Да. Завтра покатаем. Выспались, блядь, потянулись, блядь, пару шлюхам в рот дали. И, блядь, домой. Мы тоже в гостиницу, да?
хитро поступил. Тут самое интересное. Вот это жесть. Ну только по левой, по правой тут. О, да ты красава!